Я есмь Гуанинь. Катаклизмы, проявления агрессии в виде терактов, войн, революций. Все это является следствием несбалансированного состояния сознания людей Земли. Вы знаете это, и вы много раз слышали это учение о том, как избежать катаклизмы на планете. Есть прямая и постоянная связь между состоянием сознания людей и различными бедствиями, происходящими на планете. Когда сознание людей падает, катаклизмы увеличиваются. Это часть процесса взаимосвязи всего живого. Поэтому задача вознесенных сонмов и моя задача, как богини милосердия и сострадания, свести к минимуму те неизбежные следствия, которые порождаются несовершенным сознанием людей. Единственным выходом из этой тупиковой и необнадеживающей ситуации является быстрое изменение сознания воплощенного человечества. Быстрый, качественный, позитивный скачок сознания. Переход основной массы человечества на новый уровень сознания. Весь арсенал средств, которыми располагают вознесенные сонмы, задействован. И если бы к нашим усилиям добавились ваши усилия, то совместно мы бы гораздо быстрее и успешнее справились с последствиями неверных выборов человечества. Более сбалансированное и успешное развитие, вхождение в полосу золотого века создается векторами сознания позитивно устремленных индивидуумов. Чем больше будет человеческих индивидуумов, способных балансировать себя, окружающих людей и обстоятельства, чем больше будут их усилия и устремления, тем быстрее человечество войдет в коридор сбалансированного устойчивого развития. Эта простая мысль разными путями доводится до тех индивидуумов, которые способны к восприятию нашего учения, в том числе с помощью данных посланий. Надежда на вхождение в коридор устойчивого развития всегда есть. Но также есть вероятность того, что ситуация выйдет из-под контроля. Поэтому очень мало остается времени вам для ваших раздумий. Все, что вы можете реально сделать, это изменить свои подходы ко всему, что вас окружает. Во всех сферах деятельности человека наблюдаются отходы от божественного пути развития. Система образования не столько дает образование, сколько лишает будущее поколение желания учиться и совершенствоваться в Боге. Система здравоохранения отбирает у людей последнее здоровье. Финансовая система привязана не к результатам созидательной трудовой деятельности, а к ментальным и эмоциональным перепадам людей
играющим на биржах и управляющих капиталами. Политическая система полностью оторвана от нужд людей, и служение слабым и обездоленным членам общества заменено служением личным интересам отдельных людей. Средства массовой информации распространяют все, что угодно, кроме информации. Слухи, сплетни, скандалы и криминальные истории. Все сферы деятельности людей должны быть перестроены в соответствии с божественным законом, иначе они просто не смогут существовать. Человечество подошло к той черте своего развития, за которой явственно видно небытие. Единицы при существующем уровне сознания человечества способны к эволюции без физической платформы. Остальным для продолжения эволюции требуется физическая платформа. Поэтому счет идет на единицы, которым мы пытаемся помочь. И если бы вы смогли хотя бы на несколько секунд обрести мой уровень сознания и моими глазами посмотреть на свои собственные действия, я думаю, что ваше сознание бы очень быстро изменилось. Вы напоминаете людей, которые продолжают банкет, в то время как планета Земля из последних усилий стремится удержать физическую платформу от разрушения. Праздник жизни заканчивается. Наступает время усиленной работы над собой. Спасая себя от некачественных состояний сознания, вы спасаете весь мир. Потому что все в нашем мире связано. И взмах крыла бабочки слышен как грохот в тонких мирах. Каково же действие ваших поступков, мыслей и чувств? Я есмь Гуанинь.